Началась весна, светит солнце, идет возрождение и перерождение одновременно. Все цветет, сияет, радуется, птицы поют, насекомые летают, трава, цветы, воздух чистый, свежий, весенний. Это такой новый порыв, новая жизнь, новое светлое будущее, во что мы должны верить и надеяться, и идти вперед, радоваться, как радуется сама природа. В этом смысл жизни, в этом заключается цикличность, в этом заключается то, что сейчас происходит.